Приветствую, друзья, на моем канале. Сегодня я буду испытывать жидкую резину вот на этой постройке. Закрыта, крыша бежит. Хочу сказать, что сперва я делал осенью это, кто смотрит видео, баннер рекламный. Ну там все протекает. А что ж не будет протекать? Он рвется, да? Потом закрыли бур-укрытие вот такое вот. Все равно бежит, протекает. Потом целлофаном закрыли. Целлофан потрепало. Теперь заново все бежит. Потолок весь мокрый. На полу или как не на полу сказать-то. Делал я это как мастерской. Здесь картошка была. Здесь все мокро, здесь убираться надо. Вот все мокро. Вот мокро, вот даже. Вот, да. Там пеноплекс. Вот. Купила сегодня жидкую резину. Сейчас сниму бур-укрытие, вот это вот синее. И потом баннер, наверное, тоже сниму. Между это я не знаю. Пеной бы, герметиком пройтись каким-нибудь. В общем, видно будет. Там решу. Первым делом мне надо все снять. Разобрать. Эти рейки открутить. Снять бур-укрытие. А потом, наверное, снять баннер рекламный. Кто столько гвоздей понабивал? Ай-яй-яй. Здесь, походу, надо все это
Если баннер я буду сейчас жидкой резиной покрывать, то надо его мыть. Придется мыть. Ну или то мыть, бурокрытие или этот. Решил я баннер оставить здесь и покрыть его жидкой резиной. Дарим скидку всем студентам. Лови момент. Студент, лови момент. Да, скорее всего, не успею покрыть жидкой резиной. Дождь, возможно, будет сейчас. Точка плохая, нехорошая. Там вот темненько все. Посмотрим. Может, обойдет, но навряд ли. Кажется, вон там дождина идет. Ну, что-то жидкая резина вся впиталась в этот баннер, и ничего, она, не знаю, мне кажется, все эти трещинки будут промыкать и пропускать воду. Ну куда? Это как было, так и есть почти. И придется мне разводить гудрон. Все промазать гудроном. Ну, сейчас еще на второй раз покрашу. Посмотрим, что будет. Может, эту банку надо было просто вылить и шпателем раскатать. Тогда бы что-то было покрытие. Попробую еще на второй раз покрыть. И тут плохо на второй раз не видно, где красил, где не красил. Решил поэкспериментировать с жидкой резиной. Так вот. И рядом попробую на стекло.
Вот раннее утро. Решил я показать, что из себя представляет жидкая резина. А это полная опа. Вот видно, да? Ну как это может быть жидкой резиной, если она от воды размокает? Пошел я порезать картошки, чтобы сварить собаке суп, еду. А тут капает с этой крыши такое вот молочко белое. Так что не зря я прикрыл картошку целлофаном. Не понадеялся на эту жидкую резину. В общем, деньги на ветер. 419 рублей. Вот. Это не жидкая резина, это какой-то, я не знаю, производитель не писал бы, что это жидкая резина. Вся она отмокает от воды, размокает. Ну да, маленько не так капает, конечно, как было бы, но... В общем, зря я все мыл, чистил. Ну, хотя не зря. И это все мне опять заново придется смывать. Я думал, резина станет какая-то. Это краска простая. Жидкая резина название. Вот такие вот дела. Сейчас покажу кусок гудрона еще. Вот такой у меня кусочек гудрона. Желательно бы его соединить с каким-нибудь с этим. Или с клеем, или... Как он называется? Силикон. Вот, силиконой. Развести бы что-нибудь такое, сделать, чтобы и мягко было, и не трескалось. И защита была хорошая от воды. Это все экспериментировать надо, время. Да, Муся? Будем экспериментировать. Все, забросила котов? Мальчиков своих, а? Нагулялась? Эх, трехшерстная. Тебя учесывать надо, чтобы шерсти не было. Витамины будешь пить, ясно? Вот, наверное, не знаю, сегодня буду я заниматься этой крышей, не буду ли. Конечно, проще положить профлист на эту крышу или поликарбонат, но это все стоит денег. Ну, эксперимент я с жидкой резиной уже провел, уже знаю, что это дерьмо. Именно вот эта жидкая резина. Ну, есть другая, там прям она вот тянется как резиной такой, как герметик получается. Ладно, пойду собаке есть варить. Ну и вот этот эксперимент. О, оно раз в воду разводится, то, конечно, какая-то жидкая резина. Ладно, пускай подсохнет, потом посмотрим, что выйдет. Короче, воды боится она. А так бы неплохо получилась вот такая вот защита. Ага, там все к стеклу прилипло. Короче, эксперимент не удался. Но я понял, что не стоит покупать больше такую штуку. Ладно, я хоть вторую банку не купил. Что у нас тут? Жидкая резина. Обычная какая-то краска, водоэмульсионка, е-мое. Не жидкая резина. Тут просто приклеилось, как-то держится. Короче, ерунда. Если от воды она размывается, то это не краска. Не жидкая резина, вернее, а наоборот краска это. А вот так вот, под баннером, с обратной стороны, ничего не задела эта жидкая резина. Абсолютно ничего. Как щели были, дырки, отверстия, так и есть. Небо видно. В общем, деньги на ветер с моего эксперимента. 419 рублей. И мое время еще на мойку, на покраску этого баннера. Будем дальше экспериментировать с гудроном.